Тишина может говорить громче тысячи слов. В шумном мире, где громкие голосы часто привлекают больше всего внимания, есть тихая сила в мире. Многие важные люди в истории изменили свою жизнь и мир просто тем, что они делали, а не тем, что говорили. Как можно выразить так много, не сказав ни слова? Почему некоторые люди вызывают столько уважения и восхищения просто своим молчанием? Ответ заключается в их поступках, убеждениях и поведении, которые говорят больше, чем слово. Стоицизм — это древняя теория, которая помогает людям проявлять характер и силу даже без слов. В этом исследовании мы рассмотрим, как стоицизм — теория, поддерживаемая такими мыслителями, как Марк Аврелий, Эпиктет и Сенека, может изменить восприятие нас окружающими. Дело не в бездействии или равнодушии, а в том, чтобы найти силу в спокойствии, последовательности и самоконтроле. Представьте, что вы передаете уверенность и уважение просто тем, как вы себя показываете, как вы сталкиваетесь с препятствиями и как действуете перед лицом невзгод. Это ключ к жизни согласно стоическим ценностям. Показать себя с уважением — это первый шаг к тому, чтобы вас ценили без слов. Стоическое достоинство — это больше, чем просто прямохождение или вежливость. Оно основано на крепких моральных ценностях и честности. Дело в том, чтобы согласовывать свои действия с высшими идеалами, проявляя справедливость, мужество и самообладание в любых обстоятельствах. Когда вы ведете себя с уважением, вы показываете всем, что понимаете себя и свои ценности, и вам не нужно, чтобы другие одобряли вас. Как вы проявляете уважение к чести в повседневной жизни? Это может быть так же просто, как оставаться спокойным в стрессовые моменты, говорить что-то приятное, когда все вокруг хаотично, или проявлять уважение, даже если другие этого не делают. Стоицизм говорит нам, что, сосредоточившись на том, что мы можем контролировать, наши действия, реакции и выборы, мы можем найти сильную внутреннюю силу, которую никто не сможет отнять. Эта сила является основой уважения, которое мы приобретаем. Когда мы осознаем важность уважительного присутствия, мы понимаем, что то, что мы говорим, становится менее важным. То, что вы делаете, показывает, кто вы есть, ваши решения показывают ваш истинный характер, а то, как вы себя ведете, говорит другим, что вы заслуживаете внимания и уважения. И именно это делает стоицизм таким мощным. Он превращает молчание в универсальный язык, понятный всем, но освоенный немногими. Понимание себя, включая свои навыки и слабости, может значительно изменить вашу жизнь. Стоицизм учит, что мы всегда должны стремиться к улучшению, а не к совершенству. Как вы справляетесь с трудными ситуациями? Вы чувствуете такой стресс, что хотите сдаться, или видите препятствия как возможность для улучшения и обучения? То, как мы справляемся с этими временами, показывает не только наш характер, но и нашу внутреннюю ценность. В стоицизме понимание себя — это первый шаг. Это означает признание и оценку своих сильных сторон, а также честное признание своих недостатков. Эпиктет учил, что истинная сила заключается в сосредоточении на том, что мы можем контролировать, например, наши действия, мысли и решения. Знание наших пределов не сдерживает нас. На самом деле, это помогает нам жить более целеустремленно и оставаться верными нашим идеалам. Это самосознание распространяется на наши отношения с другими. Стоики верили в связь всех вещей идея, известная как симпатия. Эта идея побуждает нас относиться к другим с заботой, не только потому, что мы обязаны это делать, но и как отражение того, как мы ценим себя. Когда мы относимся к другим так, как хотим, чтобы относились к нам, мы проявляем наши ценности во всем, что делаем, и повышаем собственное самоуважение. Для стоиков хорошая жизнь показывает нашу ценность. Добродетели, такие как знание, мужество, справедливость и умеренность, это не просто концепции. Они являются полезными принципами для хорошей жизни. Применяя эти ценности в каждой части своей жизни, включая личные отношения и рабочие цели, вы формируете сильное представление о себе,
которая может стойко противостоять внешним изменениям. Эта стабильность помогает вам уверенно двигаться по жизни, зная, что ваша ценность не зависит от одобрения других. Установление границ – важная практика в стоицизме. Важно осознавать свои границы, как впускать людей и кого именно вы выбираете впустить. Маркус Аврелий говорил о том, что нужно сосредоточить ум на важном и избегать ненужных отвлечений. Это помогает нам сэкономить энергию и показывает, что мы уважаем себя и других людей. Установление четких границ в ваших разговорах и отношениях помогает вам уважать свое время и эмоции. Это может включать отказ от просьб, которые противоречат вашим убеждениям, или избегание отношений, которые забирают больше энергии, чем отдают. Сенека, например, предлагал дистанцироваться от партнеров, которые сбивают нас с пути, выбирая окружать себя людьми, которые вдохновляют и укрепляют нас. Важно четко и с уважением обозначить эти границы. Четкое выражение своих желаний спокойным образом показывает, что вы понимаете себя и уважаете других. Регулярно отстаивая свои границы, вы показываете другим, как хотите, чтобы с вами обращались. Это создает отношения, основанные на знании и уважении, а не на уловках или неясных стандартах. Стоицизм учит нас, что ценить наше время и энергию – это разумно, а не эгоистично. Тщательный выбор наших задач и отношений помогает нам сосредоточиться на том, что действительно важно. Таким образом, мы можем направить нашу энергию на вещи, которые помогают нам расти и придают смысл нашей жизни. Этот метод делает нас более надежными и помогает строить лучшие отношения, позволяя создавать настоящие и полезные связи. Чтобы следовать стоическому пути, важно понять себя, быть хорошим человеком и установить четкие границы. Этот баланс помогает вам жить осмысленной и мирной жизнью. Когда мы учимся ценить себя и устанавливать границы, мы обретаем внутренний покой и заслуживаем уважения других. Вы когда-нибудь задумывались о том, как вы используете свою энергию и время? В мире, полном отвлекающих факторов, где уведомления всегда привлекают наше внимание, легко увлечься задачами, которые требуют больше энергии, чем дают. Стоицизм говорит нам, что для того, чтобы жить хорошей жизнью, мы сначала должны заглянуть внутрь себя и понять, что действительно имеет значение. Эпиктет учил, что мы должны сосредоточить нашу энергию на вещах, которые мы можем контролировать. Что это на самом деле означает в повседневной жизни? Это означает задумываться о том, как ваши повседневные выборы влияют на вас. Делают ли они вас счастливыми или просто истощают? Поддерживают ли вас окружающие в том, чтобы жить хорошей жизнью, или они отталкивают вас от того, во что вы верите? Эти вопросы показывают, как мы используем наши самые ценные ресурсы – время и внимание. Контроль того, как другие используют ваше время, начинается с разумного выбора. Вы можете сохранить спокойствие, избегая социальных сетей или электронной почты в определенные моменты. Это также может означать умение говорить «нет» предложениям или задачам, которые не приносят пользы. Когда вы говорите «да» вещам, которые соответствуют вашим ценностям, это становится более значимым. Сказать «нет» означает, что вы уважаете себя. Ограничение доступа – это не только физические барьеры. Важно заботиться о своих чувствах и психическом здоровье. Стоики считают, что внешние события не должны нарушать наш внутренний покой. Установление эмоциональных границ помогает избежать драмы и конфликтов, которые нарушают ваше душевное спокойствие. Дело не в том, чтобы быть холодным или равнодушным. Дело в том, чтобы решить, куда направить свою умственную энергию. Когда вы начнете ценить свое время и присутствие, другие тоже начнут их ценить. Это упражнение меняет то, как вы видите себя и как вас видят другие. Вы посылаете сильное сообщение. Быть доступным – это дар, а не обязанность. Это изменение помогает людям строить уважение и иметь лучшие связи, сосредотачиваясь на качестве, а не на количестве. Стоическая идея ограничения доступа учит нас, что,
Уменьшая отвлекающие факторы и сосредотачиваясь на том, что действительно важно, мы можем развить более глубокое понимание, а не распыляться на множество мелочей. Нам нужны значимые связи, которые улучшают нашу жизнь, а не просто широкие, но поверхностные связи. Эта практика показывает нам, что тщательный выбор наших взаимодействий – это акт самосознания и уважения к нашим ценностям. Можешь представить, насколько это было бы мощно, быть достаточно уверенным, чтобы покидать ситуации, которые не соответствуют твоим ценностям. Стоицизм учит, что настоящая свобода приходит от умения отпускать без страха. Это не значит действовать импульсивно или убегать от проблем, а скорее осознавать, когда что-то больше не помогает вам расти или чувствовать себя хорошо. Сенека и Эпиктет оба подчеркивали важность быть довольным собой и своими решениями. Это означает, что вам нужна смелость стремиться к высоким стандартам как в личной, так и в профессиональной жизни. Это может означать прекращение отношений, которые не способствуют вашему развитию, или выбор ухода с работы, которая не демонстрирует ваших истинных способностей. Эти выборы трудны, но они заставляют вас чувствовать себя более сосредоточенным и решительным. Способность уйти – это акт самоуважения. Помните, вы управляете своей жизнью и можете выбирать место и людей, которые заставляют вас чувствовать себя хорошо. Дело не в том, чтобы убегать от проблем, а в том, чтобы говорить «нет» вещам, которые не соответствуют вашим идеалам. Приняв эту идею, вы обретаете свободу и остаетесь верными себе. Когда вы отпускаете вещи, которые больше не помогают вам, вы создаете пространство для новых возможностей, которые лучше соответствуют тому, кто вы есть на самом деле. Эта практика помогает вам стать сильнее и заслужить уважение. Жить по своим убеждениям означает проявлять силу и ясное чувство стабильности и уважения. Не беспокойтесь о внешних изменениях, потому что у вас есть сильные ценности, на которые можно опереться. Так что вы можете оставаться спокойным даже в трудные времена. В конечном итоге, знание, когда ограничить доступ и когда уйти, не связано с контролем или изоляцией людей. Это создание значимой и целеустремленной жизни. Это призыв осознать, как вы тратите свое время, энергию и эмоции. Сказать «нет» может показаться просто отказом от чего-то, но в стоицизме это на самом деле сильный способ выразить свои убеждения. Вы когда-нибудь задумывались, как часто вы говорите «да» только для того, чтобы сделать других счастливыми или избежать неловкости? Сказать «нет» намеренно показывает, что вы независимы и помогает вам сохранять свои убеждения и защищать свою энергию. Для стоиков отказ – это способ проявить самоконтроль и уважение к себе. Дело в том, чтобы убедиться, что ваши решения соответствуют вашим ценностям и не подвержены внешнему давлению. Маркус Аврелий подчеркивал, что следование разуму и оставание верным себе может потребовать от вас отказаться от возможностей или приглашений, которые не способствуют вашему личностному или моральному росту. Отказ от вещей, которые противоречат вашим ценностям, помогает оставаться верным себе и формирует ваш характер. Когда вы избегаете вещей, которые не соответствуют вашим целям, это также влияет на то, как вас воспринимают другие. Когда вы устанавливаете четкие границы, вы показываете другим, как хотите, чтобы с вами обращались. Взаимное уважение приводит к лучшим и более честным отношениям. Это также показывает приверженность сосредоточению на том, что вы можете контролировать, ваши действия и выбор, и отпусканию того, что вы не можете контролировать. Сказать «нет» — это не значит быть негативным, это значит выбирать тщательно. Это призыв жить более осознанно, чтобы каждое ваше «да» имело ценность и соответствовало вашим целям. В конечном итоге это о том, чтобы иметь власть, свободу и быть верным себе. В мире с большим количеством информации и ложной информации важно быть скептичным и задавать вопросы. Вы задумывались о том, как задавание вопросов может помочь вам оставаться спокойным и предотвратить быстрые решения. Для стоиков эта практика заключается в том, чтобы обдумывать вещи перед принятием решения или действием, а не просто сомневаться во всем.
Эпиктет учит нас использовать наши навыки рассуждения, чтобы выяснить, что является истинным и полезным. Это означает изучать источники, обдумывать ситуацию и проверять доказательства, прежде чем считать что-то истинным. Эта идея очень важна сегодня, потому что быстрые новости и необоснованные мнения часто влияют на то, как мы воспринимаем вещи. Здоровый скептицизм также является надежным ориентиром в наших взаимодействиях. При таком подходе вы не просто принимаете вещи такими, какие они есть. Вместо этого вы ищете причины и мотивы за тем, что говорят и делают люди. Если кто-то нападает на вас, вместо того, чтобы злиться, подумайте, есть ли в этом хоть доля правды. Что я могу из этого вынести? Этот метод поможет вам стать более понимающим и справедливым, а также предотвратит ошибки и слишком быструю реакцию. Еще одна важная часть здорового скептицизма заключается в том, что он помогает держать ожидания под контролем. Не ожидая сразу ни лучшего, ни худшего, вы можете сохранить спокойный и здоровый взгляд на вещи, сталкиваясь с взлетами и падениями жизни. Этот спокойный настрой не игнорирует радость или боль. Он просто сохраняет ясный ум, который может мирно справляться с взлетами и падениями жизни. Стоики показывают нам, что сомнение в вещах может помочь нам жить лучше и более значимой жизнью. Это побуждает нас участвовать в мире с ясным мышлением и разумом. Мы сосредотачиваемся на глубоком мышлении и принятии решений на основе наших ценностей, а не на основе чувств или страхов. Эта практика помогает нам оставаться верными нашим ценностям и избегать увлечения эмоциями. Когда вы учитесь говорить «нет» и развиваете здоровое чувство сомнения, вы обретаете новую свободу. Эта свобода позволяет вам жить в соответствии с собой, принимая решения на основе собственных убеждений, а не того, что думают другие или что происходит вокруг вас. Эти стоические привычки помогают создать более сильный умственный настрой и жизнь, которая кажется более важной и целеустремленной. Одним из самых освобождающих уроков стоицизма является то, что не стоит сосредотачиваться на вещах, которые мы не можем контролировать. Вы когда-нибудь задумывались, как изменится ваша жизнь, если вы не будете беспокоиться о том, что думают другие, или о вещах, которые вы не можете контролировать? Эта практика показывает нам, что мы можем сохранить внутренний покой, сосредоточившись на том, что мы можем контролировать — наши действия, эмоции и решения. Когда мы перестаем пытаться угодить другим, соответствовать ложным стандартам или гоняться за целями, которые не можем контролировать, мы упрощаем свою жизнь. Не гоняться за чем-то не значит, что вы сдались. Это значит, что вы понимаете, что не все находятся под вашим контролем, и это нормально. Вместо того, чтобы переживать из-за вещей, которые мы не можем изменить, мы должны сосредоточиться на жизни в соответствии с нашими основными убеждениями. В отношениях это означает преданность партнерству наилучшим образом, но не придерживаться строгого представления о том, каким оно должно быть. На работе это означает стараться изо всех сил, но не позволять комплиментам или повышениям быть единственными вещами, определяющими вашу ценность. Стоицизм учит нас, что настоящий успех заключается не в внешних достижениях, а во внутреннем покое, который мы испытываем, следуя своим ценностям. Отпустить — это тоже смелый поступок. Это показывает нам, что мы можем полностью участвовать в жизни, не будучи под контролем результатов. Когда мы перестаем постоянно гнаться за чем-то, мы достигаем баланса между нашими целями и душевным спокойствием. Мы переопределяем успех, как оставаться верными себе. Стоицизм побуждает нас практиковать чистую любовь, что означает быть терпеливыми, заботливыми и понимающими. Этот вид любви не зависит от того, как к нам относятся люди. Вместо этого она исходит из нашей способности принимать себя и других, даже со всеми нашими недостатками. Вы когда-нибудь задумывались, каково это — проявлять доброту, даже когда кто-то зол или неуважителен? Безусловная любовь не означает терпеть злоупотребление или игнорировать свои собственные границы. Вместо этого она побуждает нас справляться с трудностями спокойно и с пониманием, а не сердиться или мстить.
Этот метод помогает сохранять спокойствие и показывает, что у вас сильное психическое состояние, способное справляться с внешними. Стоики верили, что безусловная любовь помогает нам мирно сосуществовать с природным миром. Мы все сталкиваемся с трудностями, неудачами и неизвестностью. Понимание этой общей трудности помогает нам быть более заботливыми и уважительными к другим, даже если дела идут не так, как мы надеялись. Это упражнение помогает укрепить нашу умственную независимость. Когда мы учимся любить, не полагаясь на то, как действуют или реагируют другие, мы чувствуем себя более уверенно в своих чувствах. Это не безразличие, это сила. Это значит оставаться спокойным и мыслить ясно, сталкиваясь с жизненными трудностями. Практиковать чистую любовь каждый день – это сильное и значимое занятие. Это о том, чтобы улыбаться незнакомым людям, быть добрым к тем, кто чувствует себя плохо, и пытаться понять других, даже когда есть разногласия. Имея такой настрой, мы можем улучшить наши отношения и расти как личности. Мы завершили это путешествие с новым взглядом на то, как стоицизм может помочь нам жить более простой и осмысленной жизнью, соответствующей нашим ценностям. Эти практики говорят нам, что истинная сила заключается в том, как мы справляемся с жизнью, а не в попытках контролировать все вокруг нас. Они учат нас отпускать ожидания конкретных результатов и любить без условий. Отпустите стремление к тому, что недостижимо, и принимайте любовь без условий. Это принесет вам спокойствие, которое не зависит от внешних событий. Это суть жизни, прожитой смыслом и спокойствием путешествия, где каждое решение показывает ваше истинное «я» и ваши будущие цели. Изменение вашей жизни начинается с маленьких действий. Подписывайтесь на станцию, чтобы получать полезные материалы, которые помогут вам принимать разумные решения.